Зачем ты хранил вот эти старые китайские байки на 24,50? Но вы знаете, я, наверное, их выкину. Они, наверное, не нужны сейчас. Потому что вот это вот все, это оригинал. И теперь у меня есть все это в оригинале. Было дорого купить, сейчас вроде недорого. Нормально. В новый кейс сложил все, что у меня есть, на 24,50 из оригиналов. Ну и на 24,70 заодно, да? Почему-то шестеренок прямозубых 4, а муфт включения удара 2 штуки, всего 24,70. Зато 24,50 всего по 7 штук. Вот байки. Здесь опоры подшипников. Переключатель, кстати, не оригинальный, затесался, но хер с ним. Подшипники игольчатые, вот промвалы. Я думаю, все отличат 24,50 от 24,70. Да? Гильзы, вот они, шестеренки. Ну, в общем, все, что необходимо, все вроде есть. Сальники. Ну, это такие редукторные запчасти. Пока так. Когда тебе предлагают хорошие цены на запчасти, надо это запчасть, не надо, но приходится брать. Тогда у тебя получается оригинальная деталь, а стоит дорого, дешево. А вот эта штучка 4000 стоит у меня в розницу. Но предложение, конечно, ограничено. А сегодня какое? Сегодня сентябрь 23-го. Гляньте какие. Это вещи оригинальные. Вот 1000 рублей, да? Халява. Халява, надо брать и убегать, пока я не передумал. Колечки какие-то, вот шайбочки. Шатунчики. Еще шайбочки. Вот ударный. Да, это 24,50. Но не 24,50, это Хитачи. Хитачи. Вот, смотрите, сколько оригинальных и сальничков, и колечек. Это оригинальных и сальничек, и колечков. Это на 4001, 4003, да? Такие вещи классные. Двушка. В розницу. Вообще шикардос. 7, C7. Вот это в алюминий выбросится. Потому что хранить это себе дороже. Реально. Якорь на эту C7 оригинальный в розницу 4 рубаса. Сколько еще за него брать? Ну и 2 рубаса можно за статор. Тоже C7. Как выглядит сейчас перемотанный примерно так же берут. Ну, так, да. Приходится втариваться по полной программе. Перед кризисом именно так все и делают. Честно говоря, вот замахала вся эта беда. Должен, как земля колхоза. Банку должен, жене должен, человеком еще должен, который мне все это отдают. А как? Ну, вот это ладно, вот это у меня много или нет, или немного. Или оставить себе. В мастерской выключатель 4-контактный. Это я прямо сейчас поставлю. Да, контакты на Макиту. Нужны, а чем не нужны? Плавный пуск, подшипники. 9069 якорь со статором. А что, не надо, что ли? Это даже все, что у меня есть. Там вот, например, да, якорь 9069. А, этот у меня уже, вот это у меня комплект уже покупают на Митинском рынке, оптовики. Это я продам, потому что, ну, до хера я замахался уже в этих долгах, как в шелках. Шатунчики, это какой-то то ли 38, то ли 28 Хитачи с вертикальным двигателем. Якорь оригинальный. На него колечки, что только нету, блин. Вот 3 мотора продам на Митинский рынок, наверное.
5704. 5704 я, наверное, себе заберу на розницу. У меня нету, у меня закончились. Если понадобится, придется платить серьезные деньги перекупщикам. И статор, и вот якорь есть. То есть вот такой комплектации. Вот этот один на Митинский у меня уже забирают корпус на семерочку. Якорь, статор есть, да, недорого, хорошие цены. То есть если статор на семерку, вот этот корпус 2000 в розницу. А на Митина вот один корпус я отдаю, а один остается мне. Ну потому что не тяну я все это, не тяну. Вот этот алюминий. Ладно, фиг с ним. Здесь пол багажника еще ко мне в розницу пойдет. Ну, статор 2020. Но его никто не купит у меня, поэтому вынужден его оставить себе. Посмотрим, что там. А, вот он, 7-й якорь, да, семерочка, Hitachi. Придется оставить. Один нужен. Иногда спрашивают. Даже на китайский я ставил 1000 за 4 якорь со статором, а здесь оригинал. Я думаю, 1000 за 7 уйдет комплект в розницу. Ну, посмотрим, что там к чему будет. В общем, как всегда, я забыл. Оказывается, у нас же есть люди, которые, вот если они не увидят, что я крышку, болгарку закрыл, вот я продул пыль, видите, здесь у меня взвесь в воздухе такая, компрессор гудит. Собственно, есть люди, которым, вот если я не покажу, что я закрыл вот так вот крышку, вот, пожалуйста, видите, да, закрыл. Затем берем чистенькую такую красивую выставочный вариант задней крышечки. Крышка крышки, да, устанавливаем ее сюда и прикручиваем. Как хотите. Хотите болтиком, хотите винтиком, хотите саморезиком. Главное не длинным. Вот, прикручиваем. Еще раз проверяем. И, как обычно, чуть было не присвоил себе коронку. Ну, собственно, у меня есть и бэушные, есть новые продажи, там еще что-то. Поэтому мне особо не нужно, поэтому я вспомнил, что я ее не поставил и поставил. Не надо это самое затягивать, она сама рукой затягивается. Это и лучше затянуть перед работой. Если не затягивать, она тогда затянется на самозатяжку. При какой-нибудь арматурка попадется, да. Еще что-то. Она резко сработает на самозатяжку, и тогда ее потом замахаешься и откручивать. Лучше затянуть, чтобы... А у тебя коронки есть, да? На продажу? По 500 рублей, да. Я потом зайду, не мне денег. Я понял. Но я тебя запомнил, да? Очень. Коронки периодически... Неприятный момент, конечно, очень неприятный момент, когда у человека нет денег. Почему это неприятно? Потому что я хочу, чтобы все люди жили богато, и у всех были деньги. Дома забыл все. А мне еще досталось. Вот, главное, чтобы жена не нашла. А то там выяснится, что шторы надо новые. Жека, спасибо большое. Ага, пожалуйста. Все. Блин, это важная штука. Так, теперь у нас что? Лобзик 4329, 13 года выпуска. Уже, наверное, в ремонте был. Так, или не был? Ох, как неприятно. Ох, как неприятно звучит этот лобзик. Фальшивит где-то на какой-то нотке. Этот, какой вопрос? Да, я вчера подходил к вам по поводу болгарки. А что там болгарка? Мы постоянным работаем. Внутренняя часть кнопки. Я понял, да. Посмотрим сейчас. Сейчас мы с лобзиком разберемся. Он у нас тут фальшивит лобзик. Мы его сейчас попробуем поправить. Что там у нас для голоса поправляется? Для хорошего, чтобы человек внутрь попадал гланды или аденоиды. Так, в любом случае. Гортань. Так. Да, кстати, кто помнит про конкурс, про биту, следим за битой, она все еще жива. То есть у нас бита жива с мая, по-моему, да, в мае я объявил конкурс по этой бите. И она до сих пор жива, так что что-то выгодный для меня конкурс. И, честно говоря, какой-то беспонтовый для моих подписчиков. Так, надо потерять ее, что ли, она уже надоела, честно говоря. Так. У вас тут стрим смотрю, да? Не, это потом обрабатываться будет.
Это потом будет обрабатываться, редактироваться. И только потом пущу в этот. Вот, кстати, надо будет пустить стрим, попробовать вот так вот раз так. Онлайн ремонт лобзика. А что, был удар, наверное, сильный. Сейчас мы вот так. Короче, смотрите, что делаем. Я снял вот это вот всю фигню. Видите, я здесь дефектов не нашел, не увидел. Вот это все исправно, все целое. То есть удар где-то в редукторе. Сейчас будем проверять мою опачки. Где шпилька? Где шпилька? Эй. Оу. Шпильки я не нахожу. Еще одна проблема. Одна шпилька торчит сильнее, другая шпилька торчит меньше. Что за хрень такая? Что с лобзиком случилось? Так, сейчас ставим вот так. Потом возвращаем на место щетки. Вот так все на место поставили. Нам нужно найти шпильку. Некоторые люди не понимают, зачем здесь нужны вот этот вот гвоздик, зачем он нужен. А гвоздик здесь нужен. Вернее, это не гвоздик, но это кусок гвоздика. Так. Вот так. А наш направляющий. Теперь лобзик возвращаем на место. Закручиваем 4 винта, которые удерживают у нас подшипники якоря. Все равно стук. Вот это уже дорого. Вот. Сейчас. Не. Я не знаю как. Это надо куда-то нести. Куда-то выпрямлять. Так, сейчас. Где у меня? Покажу, как работает новый якорь. Так. Не, ё-моё. Может быть и не в якоре проблема. Гляньте, а я ж не посмотрел. Возможно, вот именно из-за того, что шпилька вот эта вот куда-то попала, выбила зубья из шестеренки. Лишний будет сказать, что к тебе пришел подписчик. Угу. Только я что-то пробито, не припомню, что ты говорил. Ну, значит, не все, значит, подписчик не все мои видео смотрит. Хотя, я смотрю, ты уже и ремонтом занялся у себя. То есть? Ну ты же там у тебя, ты с женой и с сыном-то ремонт делаешь в квартире. И с женой, и с сыном, да, мы там у нас семейный подряд. Ты говоришь, я тебя невнимательно смотрю. Про биту не знаешь, конкурс я объявил. Вот кто первый спалит тему, что у меня вот эта бита крякнула, все, я ею не пользуюсь, нет ее на видео, не участвую. Ну, это можно определить, когда я крестовые винты кручу, да? Тот получает в приз, кто первое сообщение напишет, тот получает в приз вот такую биту Милоки, которая крестовая, 150. Это получается у нас, она только 600 рублей в розницу, 500-600 вот так в розницу стоит. И плюс комплект вот таких вот моих профессиональных бит, они не Милоки, они другие, Т-шки. То есть звездочки. От Т10, Т15, Т20, Т25, Т27. Вот так. То есть вот такой комплект получает. Причем конкурс идет и на YouTube, и на Дзене. То есть кто на одном из каналов, кто первое сообщение напишет, что
он спалил тему пробиту. Ну, что она вышла из строя, что ее нету. Ну, правда, то есть нужно еще... Ее может не быть, потому что я, допустим, разбираю метаба, а на метаба там не используется крестовая бита. Вот, я хочу потом еще один конкурс там разыграть, но у меня пока еще один конкурс будет, это я анонсирую, как бы обязательно, а может быть я его уже объявляю, да? Я буду разыгрывать первый медный молоток, который я сам лично собственными руками изготовлю. Он будет разыгран между зрителями. Вот, правда, условия конкурса я... Медный молоток, это вот, я уже 15 лет этой штукой работаю. Я уже не знаю, чем еще другим можно бить, кроме как медным молотком. То есть, офигенная тема. Не высекает искр, не портит металлические детали. Вот это мне вообще не нравится. Во, они повыпадали. Они прям Это не, эта тема не очень. Подписчиков мне сказал, что нужно применять, чтобы этих пор не было. В общем, в связи с тем, что у нас развалился промщит, выпали шпильки, мы ставим новый промщит. На новый промщит. Стол у меня чистый, протертый, идеально, поэтому то, что я кладу сюда части редуктора, в этом нет ничего плохого. Смазочка материнская. Ага. Так, чуть-чуть вот так вот. Не помажешь, не поедешь. Да? Так получается у нас. И с тех времен, это старая поговорка, но с тех времен ни хрена не изменилось. Так, также мы используем оригинальную шестеренку новую. Я спрошу. Здрасте. Я по поводу электрокосилки, триммера Феста. Чё? Двигатель, я к вам приходил. Нету их. Нету. Прошу прощения, нету пока. А? Не смог найти, пока нету. Пока нету, да? Да, нету А, их. спасибо вам. Пока что не нашел. Ну вам когда позвонить тогда? Ну, уже получается на следующей неделе. На следующей неделе, во вторник, где-то вот так, может быть, я решу эту... Да что-то, блин, засада какая-то. Именно вашего двигателя я нигде найти не могу. А, во вторник, да, позвонить? Угу. Ладно, Да. всё, спасибо вам. Так, мы шевелим вот эти две детали, противовес и плюс вот этот толкатель у нас ролика опорного. Мы шевелим, чтобы шестеренка села, то есть она получается профилированная. Внутри там несколько профилей, которые приводят в движение, шестеренка вращается, она приводит в движение штока, и плюс ее тело приводит в движение и противовес, и толкатель ролика. У нас тут показалось шток, на который одевается шестеренка. Обязательно убеждаемся, что стопорное колечко попало в специальный паз и теперь удерживает шестеренку, чтобы оно не выскочило. Все, теперь устанавливаем все на место. В лобзик. Видите, вот пыльничек металлический такой, он должен попасть в свою проточку. Здесь у нас щеточки на место. Не забываем про иголочку. Обязательно. Закрываем лобзик. Включаем, проверяем. Слышим приятный звук, мягкий, который нас радует. Открываем лобзик. Проверяем шток, чтобы не болтался на сухариках. Пилка-держатель у нас болтиками, которые его держат, должен в сторону двигателя. Одеваем вот эту вот втулочку на шестеренку, наводила шестерни и топим сухарики в специальных пазах корпуса лобзика. Пружинка смотрит у нас вот этими изгибами, смотрит на шток. Бухнем немножко смазочки на зубчатую передачу.
Она тут распространится, ее станет меньше намного. Это кажется, что ее много. Подошву я не стал откручивать от гайки, к которой она крепится. Поэтому вместе с гайкой кладем подошву в специальную проточку. Устанавливаем защитную скобу и закрываем лобзик. Вечно вот оставишь вот эти вот шпилька, это у нас от промщита валяется, вот эта вот шпилька от промщита выпала, вот она еще одна. Они лежат на столе перед глазами, и каждый саморез, который ты крутишь, ты думаешь, блин, забыл. Нет, не забыл, поставил. Да что ж ты, где ж ты есть-то, заносом где-то? Так, возвращаем обязательно ключик на место. Снова проверка. Ну, не сказать, что идеально тихо, но намного тише. То есть... Крепишь туда подошву, чтобы не болталось? Угу, да, конечно. Сколько должен? О, сейчас это самая приятная часть работы. Это мы сейчас посчитаем. Ну, не знаю, у каждого, конечно, свое отношение к этим вещам. Вон, смотрите, вот эта штучка стоит 700 рублей. Вот эта штучка стоит 700 рублей. И работа стоит 500 рублей. 1900. Нормально? Будут еще обращения к тебе. Мне нужно на 125-ю подложку и гайку. На болгарку, а что за подложка? Сейчас покажу. Болгарка с собой. Который здесь зажимает снизу сверху. Ну-ка давай болгарку. Болгарка Dexter. Ну сюда идет обычная китайская гайка. Вот у меня как раз не бит, не крашен. Есть почти новая гайка, бэушный слегка. Как раз округлим до 2000. Да, все без сдачи устраивает. А ты помнишь, я в последний раз к тебе с чем приходил? Не. 5001 мы с тобой перебирали. Перфорат Да. поздравил, отбойник, Ага. помнишь? Так, Ты работает? мне еще подарок сделал. Помнишь Какой? Ты мне отбойник подарил, потому что я привез с расплющенным задом, а ты мне еще с барского плеча подарил Пику? зубило, да? Пику, Ага. помнишь? Ну, наверное. Ну, а что у Красавчик. меня тут? Ну ты просто красавчик. Спасибо, что? да, это обо мне Все в точно. основном приходят, вот обдирают, да? А тут раз и подарок. Видишь, как? А я все помню. О, Прям взял твои деньги, буквально не знаю, что они у меня делают. ну как что, они ж транспортировка как раз ко мне и Так, ты все забрал, да? да, доставил. Мы еще с тобой разговаривали, помнишь, по этому бесщеточному оборудованию. Мгм. Помнишь, за 9000 нам нужно мозги было поставить. Как-то я тебе приносил 2 перфоратора. Кстати, у тебя видео есть, а я его еще не видел. Видео. Ты его не обработал еще, помнишь? Когда я его выставил, кажется, когда из 2 перфораторов Да, я да, продиагностировал, да. Вот я его еще не смотрел. Я все слежу. Ты его выложил? выложил, конечно. Я его в Дзене, наверное, выложил. А я это в Ютубе все время. Мне А. дела нету. Я понял. Ну, блин, я большую часть видосов в Дзене выкладываю, потому что там денежка капает. Дзен. Дзен, да. Это черненький квадратик такой? Да. Там все самое интересное. Но я стараюсь самое интересное я стараюсь публиковать и в Ютубе, и в Дзене. Но блин, невозможно. Это же все, если публиковать, то у меня в Дзене вообще перестанут смотреть люди. Ну, потому что без рекламы в Ютубе прикольнее. Что он посмотрел в Ютубе, нахер ему в Дзен идти. Он в Дзене За посмотрел. дзены платят больше, потому что там реклама. Да? Ну, вот тоже, да. Богатство свое убери. Да это я расплавлю сегодня, надо И не сбегать. забудь забрать. Все. Все, давай.